один парень Кейска. Он очень любил читать книги. Прошло 20 лет, но я еще никто его не знает. Но он создавал сын про плакаты. Никто там так и не знает его имя. А его имя Герцог Глашевский. И он испугался. Что это такое? Надо найти этого керца Голошевского. И медленно. Иначе меня зовут Кеська. А, -а, а ну, в Майнкрафте. Ушел, да? Но он никогда не оставался и поэтому все не свой меч, а взял свой лайнерный меч. Э -э -э. Как же я люблю свой лайнер? А может еще взять свой автомат? Вот он, киска и пистолет. Он задумался. А давайте возьмем это сложно такое. Готово, сказал киска Можно отправляться в наше путешествие. Let's go. Давай, Киска. Увидел елку. Наряженную, сказал киска И решил ее освоить. Она не рубится, сказал Кська. Может, надо ее прострелить. И вс Кеська осталась поська испугался. Подумал, что там видел. Это же... Собака убийца. Есть, как завершить. Я не боюсь, что она убийца. Вот, она убита.

Так. Блин, не достаточно зарядил. Да, ладно, возьму пистолет. Это что же самое? Перезарядил в пистолет кейс, как он забылся. А может быть это та самая елка. Ёлка не срубалка, там тон, тон, тон. Блин, меня погнался. Все равно не срубается. Ну ладно, придется зайти домой. А и дома взять мой меч на всякий случай теперь. И все мое остальное оружие. Да. Нелегко врез мне. Кровь. Я уже почти пришел до этого места. Сказал Киська. И встретил он там удивительного животного. Это же собака. Собаки, убийцы! Я взял собаку на руки. Да, блин, это же настоящая собака, собаки, убийца. Посмотрите. Не, не собака, собаки, убийца. Сказал. Сказала собака. А кто же тогда ты? Я просто собачка, которая потерялась. А, я же сказал собака. Ну ладно, собака. Хоть как тебя зовут? Меня зовут Лайка. А, интересно, у меня есть. Я должен ходить? Ну, а, блин, надо бросить. Э, вещь. Ну, она рассказывает, что у тебя тут случилось. Собака умрится, хотела у нее как? Пошли вместе, убьем эту собаку-убийцу. Пошли, кейська. Что? Начнем нашу прогулку. Вс, нашла зерная меч. И пойдем... О, вот это собаку убийцу Надо ее убить. его убить? <laughs> Все он умер? Спасибо, Кеська. Не ну что? Хотя ты лайка. Пожалуйста, лайка. Ну что дальше? Тебя кто-то еще это хотел убить. Я вроде одна такая солока Салакица. Ее зовут Догиман. Догиман, интересно. Пошли ее убивать. Нет. Убивать мы в следующих сериях. Да. А на этом я закончу с лайкой. Всем спасибо за просмотр. Ждите продолжения. И всем пока.